Ваша Экселленция, глубоковажный апостольский нунций Республики Беларусь, архиепископ Авр Пинтер, Экселленция, архиепископ Юрий Косоводский, глубоковажный архимандрит Сергей Гаек, поважные святари, консекрованные особы, дорогие братья и сестры. В черговый раз Божий провід дозволяє нам вийти на вулиці нашого города з Евхаристичним Єзусом. Єзус сьогодні виходить поза стіни наших костьолів, аби зближає кожного з нас. Єзус сьогодні припоминає нам: «Чоловік, я з тобою». І вони його не розпознали. Розпознали тільки при ламанні хліба. Це означає, розпознали під час Евхаристії. Розпознаємо ми сьогодні у цьому білому кавалку хліба, консекрованого Єзуса, який ніколи нас не заставляє самих, який завжди з нами, і який хоче вести нас у нову щасливу будучню, вести нас і вести нашу країну. Я прошу апостольського нунція узначальність цю святу мшу і так само промовить до нас Божє Слово. И один пастор, одари костел твой беспечную свободою. Калиели, Иисус узял хлеб, благословил, поламал и, даючи учням, сказал: это слово Пана. Небо и земля, полные славы Твою. Обнови мою надею, запали во мне любовь. Боже, дай живую веру, как ей жить слуга Твой мог. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, єднайся со мной, живи во мне. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, єднайся со мной, живи во мне. Окажи мне милосердность, натали своим життем. Вечно нова Твоя верность, Пан мой и приятель мой. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, єднайся со мной, живи во мне. Я знаю, Ты любишь меня, я знаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, єднайся со мной, живи во мне. Варто міць у собі прагу Бога і розуміння того, що без Його в нашому житті все не буде так, як треба. Отпусти мои провины и пробачь мои грехи. Пан лагодний і терпливий, не
не пагадь слугой своим. Я знаю, ты любишь мяне, я знаю, ты чуешь мяне. Мой Иисус, з'єднайся со мной, живи во мне. Я знаю, ты любишь мяне, я знаю, ты чуешь мяне. Мой Иисус, з'єднайся со мной, живи во мне. Без Твоей любови, Пане Иису, без я ничто. Я ничто, без Твоей надеи, Пане Иису, без Тебя я ничто. Як лист опошний осенью спаде, як снег весною с гор стякає, так гину я, але ты мяне падтрымаеш, як свое дитя. Моц Твоя огорнула мое сердце, Пане, и согрела душу. Бо праз ночь Ты ведешь мяне с собою побач, взявши за руку. Лист опошний осенью спаде, як снег весною с гор стякає, так гину я, але ты мяне падтрымаеш, як свое дитя. Як лист опошний осенью спаде, як снег весною с гор стякає, так гину я, але ты мяне падтрымаеш, як свое дитя. Опошний осенью спаде, як снег весною с гор стякає, так гину я, але ты мяне падтрымаеш, як свое дитя. Як свое дитя.
зайшло, думки мари приходять, цемра ахінає, як одре зямлю. Хочется устать, штосьці добрае зробіць, і в конце сказать, что тебе я люблю. Моя країна, моя Беларусь, моя айчина, моя Беларусь. Хочеться пробегчи вузкая стяжинка, хочется сустрэць сонца ўсход, хочется мне з'есці хлеба скарынку, хочется, каб стаў рэшце вольны народ. У маёй краіне, у маёй Беларусі, маёй айчыне, у маёй Беларусі. Адлятаюць восенню вырай, а пасля вярнуцца вясною дамоў. Можа, сілы дай не забыцца радзіму, вернасць берагчы, не згубіць любоў. Да маёй краіны, да маёй Беларусі, маёй айчыны, Беларусі. Памятаю я ветрык пяшчотны, сонейка цяпло і азёра блакіт. Памятаю я люд заўгародны, што жыццё аддалі за вольнасць сваю. У маёй краіне, у маёй Беларусі, маёй айчыне, Беларусі. Памятаю тых, што змагались пад сцягам, сімвалам крыві і цела Хрыста. Памятаю тых, што той сцяг зневажалі, рвалі на кавалкі, было ж гэта так. У маёй краіне, у маёй Беларусі, маёй айчыне, Беларусі. Але веру я у лепшую прышласць, веру, што звярнецца да Бога народ, у Хрысце збудуе ўласную вольнасць, і ўсе ўбачаць сонца ўсход. У маёй краіне, у маёй Беларусі, маёй айчыне, моя Беларусі. У маёй краіне, у маёй Беларусі, маёй айчыне, Все нормально, ничего страшного.
людей посчитать. Ищу место, где все в кучке были. Иисус нам дает избавление, Иисус нам дает спокой, да Его шлем свое моление, Иисуса славить голос мой. Иисус моц моя, моя песня избавления, вечный владар, всемогутный Господь мой. Им я отшукал, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Наше вызволение, смерть Его откупила нас, кровь Его наше очищение. Иисуса славим каждый час. Иисус моц моя, моя песня избавления, вечный владар, всемогутный Господь мой. Им я отшукал, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Моц моя, моя песня избавления, вечный владар, всемогутный Господь мой. Им я отшукал, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Ты один и Бог мой, ты один и Бог мой, только ты.
my sobie wybrali być chrześcijanami, ale nas Bóg wybrał i my powinni pamiętać o tym. To jest wielki dar. Tak mnoho ludzi jeszcze nie poznało Jezusa. Na świecie ciągle żyje 7 miliardów ludzi, a chrześcijanów tylko 2 miliardy. To oznacza, że больше niż 2/3 człowiectwa jeszcze nie poznało Jezusa. My poznali Jego. To wielki dar. Ale jednocześnie to tak samo i wielka odказność. Żyć poklikanym, być świadkiem swojego chrześcijaństwa. Nie zakopać ten wielki dar tylko u sobie, ale puścić go u obrotu, jak każe Ewangelia. Najpierw trzeba podziękować Panu Bogu za to, że pozwolił nam Boży Prowid odświadkować tak uroczysta tej świata. Pozwolił nam tak uroczysta wykazać swoją, publicznie wykazać naszą wierę, простите, po ulicach naszego goroda z Jezusem Eucharystycznym. My являемся pielgrzymami i tak samo Jezus ciągle był razem z nami, ale On nie jest każdy dzień z nami. Dziękuję Tobie Boże za dobrą pogodę, dziękuję za to, że my mogli ciągle tak uroczysto świadkować świata Eucharystii. My tak samo znajdujemy się na uzbrojonym okeanie już od 21 stulecia. Niechaj czolem naszego życia, karabiel naszego życia, białoruski kościół, niechaj zawsze dziękując naszemu chrześcijańskiemu świadczeniu i wierą Eucharystyją, będzie zawsze z Bogiem, jak On nigdy nie zatonął i jak szczęśliwie przywiózł nas u port wiecznego szczęścia. Dziękuję Ci, Panie. Возлюбленные во Христе, братья и сестры, я сердечно благодарю всех тех, кто сегодня молился, сегодня прошел этой процессии, прославляя Иисуса Христа в Евхаристии, в этом таинстве таинств. И церковь совершает Евхаристию, но Евхаристия созидает церковь. И это вот церковь, вы это та церковь, живая церковь, которая строится из живых камней, из живых кирпичей, которыми являются наши сердца и наши души. Я создал глину. Моей глины не бери своего создали, тогда создавай человека. Что не говорится о клонировании, всяком другом и так далее. Но с чего это все берется? С того, чего создал Бог. Поэтому, дорогие братья и сестры, публично выражая нашу веру в Иисуса Евхаристии, присутствующего среди нас под видами хлеба и вина, останемся верными нашему христианскому призванию, верными в Бога и будем той глиной, из которой Иисус действительно будет создавать нового человека, который будет созидать свою жизнь на христианских ценностях и будет созидать ее на вере в Евхаристию. Да благословит всем нам Господь. Спасибо. Będąc studentem tutaj, w 60 lata, nie było żadnego kościoła, trzeba było jechać do Krasnego. Ludzie jeździli albo do Wilna, albo do Rubieżewicz, bo nie było tutaj kościoła. Wszyscy mówili, że tutaj jaki tutaj nie ma wiernych. Gdy został mianowany biskupem, władza mi powiedziała, że wiesz, słyszeliśmy, że biskup musi mieć katedrę. Tutaj w Mińsku nie ma kościołów, był tylko ten kościółek na karmeryjskim cmentarzu. Maleńki, to jakoś na katedrę za mało. Niech katedrą, wtedy w ogóle wiernych nie ma w Mińsku, niech katedrą będzie kościół w Rakowie. Kiedy jadę do Rakowa, to zawsze mówię, że to moja katedra, którą władzę chciałem mieć, była katedra. O czym? Tak szliśmy do kościoła czerwonego i tak sobie pomyślałem, Władimir Ilicz, pomnik, którego stoję tutaj tak blisko, czy ty kiedykolwiek, powtarzając słowo Marksa, że religia jest opium dla narodu, myślałeś, że tutaj tak wiele ludzi będzie iść? Na pewno nie. Ale myśli boskie to nie myśli ludzkie. I Bóg na naszych oczach czyni cuda. I my musimy trwać na tych cudach. My musimy iść za Chrystusem, który nas prowadzi w nowe życie.